Россия, родина моя, и пусть я рождена в Хмельницке, мой дом — Амурская земля, и горожане очень близки. Мне по душе лазурь небес, такой нигде не встречал, белоснежный теплоход, швартующийся у причала. Мне по душе простор полей, и сопок круглой вершины, и снег летящий с тополей, и ягод полной корзины. Березок стройный хоровод на склоне распустивший косы, и набежавший ветерок, и летние ночные грозы. Мне по душе твои леса, твои озера, рек разливы, и первозданная краса, и деревенские мотивы, и разнотравие лугов, и запах скошенного сена. Россия, родина моя, ее люблю самозабвенно.